Не. Да сука ты, блядь! Он просто... Женек, потише, не ругайся. Да и тут все уже ушло. У меня день рождения вообще, скажу. Дай попробуешь. Рашат, ты где? Чувак, а что у него с винтами? Нормально. Вот это пойдет наклоняешься вперед. Ты им понял? Так, кто мне еще денег должен? Чувак, Да не, чего? Вот это, конечно, как-то